Летом укусы пчел и ос отнюдь не редкость. Не обязательно для этого гулять по пасеке. Столкнуться с жалящими насекомыми можно и лакомясь сочным арбузом, и просто на улице в жаркую погоду. Не заметить, что укусило полосатое насекомое нельзя, ведь в лучшем случае укус сопровождается сильным жжением и резкой болью, а в худшем проявляется сильной аллергической реакцией вплоть до анафилактического шока. Почему жалит пчела? Пчела снабжена жалом для защиты от насекомых, которые пытаются проникнуть в улей, но иногда пчелы могут ужалить человека. Происходит это, как правило, если случайно придавить ее или если она попадет в рот вместе с куском чего-то сладкого. Иногда пчелы садятся на человека, учуяв на нем привлекательный запах, но это не значит, что насекомое настроено агрессивно. Пчелиное оружие не предназначено для боя с теплокровными существами. Жало снабжено загнутыми внутрь зубчиками, которые намертво застревают в коже человека или животного, поразив врага, пчела уже не сможет его вынуть. Она оставляет на теле и жало, и ядовитую железу, и часть пищеварительных органов. После этого насекомое погибает. Болевой синдром и выраженность отека после нападения пчелы зависят от индивидуальной реакции организма на яд пчелы. Симптомы пчелиного укуса. Мгновенно возникающая острая и жгучая боль в месте укуса. Отек и покраснение места укуса с белой точкой в центре, место проникновения жала. Аллергическая реакция. Прогрессирующий отек в месте укуса. Зудящая сыпь по всему телу, крапивница. Кашель, затруднение дыхания по типу астматического приступа. Тошнота, рвота. Почему жалят осы? Осы, в отличие от пчел, при обороне от внешних факторов, угрожающих их существованию, используют не только свои жала, но и челюстной аппарат, кусая объект тревоги. Их жало не имеет зазубрин, поэтому при ужаливании они его не калечат. Осы, так же как и пчелы, жалят только тогда, когда защищаются, либо чувствуют агрессию со стороны человека. Симптомы реакции на осиный укус. Головокружение, тошнота, рвота, одышка, судороги, резкое падение артериального давления, потеря сознания. Опасны ли укусы пчел и ос? Укусы пчел и ос в целом не представляют особой опасности, боль и краснота скоро проходят. Однако, для людей, страдающих аллергией на пчелиный яд, укус насекомого может стать реальной угрозой для жизни. Среди распространенных аллергических реакций встречаются такие. Крапивница, локализованная, это появление на коже высыпаний. Они похожи на ожог крапивой, отсюда и название, имеют симметричный характер и сильно чешутся. Сыпь выражается в виде волдырей. Они бывают разного размера и формы. Отек в месте укуса ничем не отличается от отека при отсутствии аллергии. Если сыпь распространяется на все тело, тогда это генерализованная крапивница, более тяжелое состояние, которое может стать предвестником осложнений. Отек квинки – острое аллергическое заболевание, которое характеризуется возникновением массивного отека кожи, подкожной жировой клетчатки и слизистых оболочек. Чаще всего опухают мягкие ткани лица, губы, веки, щеки. Переход отека на шею опасен развитием отека гортани, смертельно опасного состояния, при котором полностью перекрываются верхние дыхательные пути. В таком случае смерть наступает в течение нескольких минут от удушья. Анафилактический шок – сильнейшая иммунная реакция организма на аллерген. При этом поражаются кожные и слизистые оболочки, а также пищеварительная, дыхательная и сердечно-сосудистая системы. В течение нескольких минут у пострадавшего снижается артериальное давление, учащается пульс, распространяется сыпь по всему телу. Кожные покровы становятся бледными, появляется холодный липкий пот. Исход анафилактического шока – смерть от острой сердечно-сосудистой недостаточности, но только в том случае, если пациенту не оказать помощь. Первая помощь при укусе пчел и ос. Первая помощь при укусе пчелы или осы зависит от количества укусов, чувствительности пострадавшего к яду и выраженности аллергической реакции. В неосложненных случаях бывает достаточно прохладного компресса, в более тяжелых ситуациях включают прием антигистаминных препаратов и экстренное обращение к врачу. Что делать в первую очередь? Осмотреть место укуса с целью диагностики, какое насекомое ужалило. Если это пчела, то можно увидеть в ране жало. Оса его не оставляет. Не давите и не расчесывайте укушенное место,
Это только способствует лучшему проникновению яда в кровоток. Промыть место укуса, чтобы смыть грязь и остатки яда. Извлечь жало. Вытащить жало можно с помощью пинцета, иголки или булавки, предварительно продезинфицированных. Если ни того, ни другого под рукой нет, можно попытаться достать жало ногтями, перед этим тщательно вымыв руки и обработав их. Продезинфицировать укус нужно с помощью одного из таких антисептиков. Перекись, раствор нашатырного спирта, йод, зеленка, спирт, хлоргексидин, раствор фурацилина, обычное мыло. Использовать противоаллергические препараты. Рану следует обработать антигистаминной антисептической мазью, фенистил-гель, ксилобальзам или антисептическим кремом, Бора Плюс, спасатель. При появлении отека рекомендуется принять противоаллергический препарат, супрастин, цетрин, кларитин, тавигил. Убрать отечность. Пить много воды в течение дня, жидкость выводит токсины из организма и улучшает общее состояние. Также можно приложить на место укуса холодный компресс, это поможет снять припухлость. При тяжелых случаях до приезда скорой рекомендуется наложить жгут выше места укуса, чтобы не дать токсинам распространяться дальше. При жалобах на нехватку воздуха, ощущение жара в теле нужно снять тесную одежду, уложить пострадавшего и обеспечить доступ свежего воздуха. При появлении сильного отека в области шеи, одышки и потери сознания, пострадавшего следует укрыть, обложить грелками с теплой водой. В случаях, если у пострадавшего не слышен пульс или прекратилось дыхание, начать делать сердечно-легочную реанимацию. Эти советы помогут вам избежать нежелательных последствий от укуса пчел и ос.